Сегодня мы в гостях у гражданской организации «Мой будь не без Удобно на русском? Да, да, конечно. И мы хотим поговорить о их замечательных инициативах, которые они реализовывают в городе. Куча планов, куча идей. И, возможно, люди, Светловодска, жители Светловодска, наши зрители Громадского, может быть, подчеркнут что-то, что им тоже интересно, присоединяться и помогут реализовать эти планы. То есть, у нас не интервью, но хотелось бы больше создать это некое общение. Я так понимаю, вы открыты для всех, зовете всех на чай, приглашаете да, присоединиться к идеям, да, и вы их здесь активно обсуждаете. Если можно, так чуточку рассказать о том, какие это идеи, какие у вас планы и какие цели и задачи. Из последнего, из ближайшего желаемого реализовать это уборка в городе набережная. Это все Кранский Субботник который в нашей стране был э, э, единым вдохновителем общественной организации Let's Do it Ukraine. Э, там в этом году выходит на уборку 113 городов. 113 городов 23 апреля в 10 часов выйдут убирать свои города. Во многих из них после уборки пройдут чистофесты, экологические фестивали, где будут там конкурсы, призы, выступления артистов, фотозоны, по-разному. То есть каждый город делает себе свой праздник сам. То, что хотелось бы... Вы решили поддержать эту инициативу? Да, мы решили присоединиться к этой общественной организации, выступить их светловодскими координаторами. А так положа руку на сердце, скажи, отклик находит этого людей на данный момент, светловодки? Да, и не только, самое здорово, что мне кажется, это, они находят не только у представителей общественных организаций, но и у обычных граждан, которые в основном гуляют на этой набережной, которые говорят, классно, мы уберем, попадем вместе с семьей, возьмем свои грабли и пойдем уберем. Многие говорят, что, мы, быть может, мы не дойдем к вам на концерт, быть может, мы там на пикничок и останемся, и сделаем себе еще приятный отдых. То есть люди готовы, и это здорово, что наши, наши, наши светловачане готовы выйти, убрать набережную, и это им в кайф. Но самое главное, что для них это в кайф. В кайф выйти, убрать, потом сделать там семейный пикник. То есть это такое вот семейное времяпрепровождение. Не, ну инициатива однозначно классная. Я даже э, честно говорю, что я, возможно, не попаду на эту акцию, не присоединюсь к ней. Но если будет возможность, как минимум я какой-то репортажик сделаю, как минимум поучаствую в каком-то э, в, в каком месте, где считаю нужным поубирать, потому что это в принципе наша культура. Это замечательная инициатива. То есть мы ее проанонсировали отдельно. А хочется вообще поговорить еще так же, просто банально о вашей организации в плане того вот идеи какие есть то есть конкретно идеи цели задачи в вашей организации то есть например ну понятно что вы преследуете какие-то цели да то есть популяризовать культуру там я так понимаю с ну вот, расскажи семейный отдых культуру мне и семейный кажется отдых. семейный отдых в понимании что можно выйти провести время с семьей где будут родители где будут дети и они не просто выйдут с бутылкой пива и семечками на лавочку они классно отдохнут. В прошлом году, когда проводился фестиваль сведомого батькивства, был отличный праздник в парке Шевченко. К сожалению, пришло на него не так много людей. Мы тогда участвовали как участники. Не, не к тому моменту, я еще не, не участвовала в жизни общественной. Но мне было настолько классно, это было настолько приятно прийти с ребенком, где были конкурсы для пап. Ловили мальчишки с папами, девчонки рыбу Спасибо тому, кто придумал Эту вот деревянную удочку С этими металлическими рыбками Это такая простая находка Но насколько она вдохновила Этих детей, которые в очередь Выстраивались, чтобы поиграть То есть семейные ценности Семейный отдых, это так здорово поэтому... Вы это хотите привить И популяризовать, и развить в да? Конечно, хотелось бы, чтобы Даже ту же уборку можно было провести вместе с семьей. И вот выйти, убрать, отдохнуть вместе с семьей, с пикничком. Ведь у нас в городе много мест. Давайте уберем сначала набережную, потренируемся, наработаем навыки и можем убирать другие места. Парк, те места, например, вот начнется лето, Дорога к пляжу. Ну, общаясь с тобой э, вне камеры, ты сказала, что ты вне политики, тебе не интересно это. Ну, абсолютно. А, ну, смотри, как, как бы ты ни было, э, политика так или иначе влияет на нашу жизнь, э, независимо, хотим мы в ней участвовать или не хотим. Такой вопрос. Э, задают ли вам вопрос, а почему мы должны убирать, если... Задают другой вопрос задают вопрос не почему мы должны выбирать, если этим должны заниматься дворники. Ну, мне интересна ваша позиция. Задают в основном есть. вопрос, имеет ли это какой-то политический подтекст. Потому что, к сожалению, наши люди привыкли, что их используют политики зачастую в темном, угу. прикрываясь какими-то красивыми фразами, и потом люди себя некомфортно, некомфортно чувствуют, а да, чувствуют, что они вышли сделали вроде как что-то хорошее, а в результате оказалось что-то пропиарился какой-то политик. Я не преследую такую цель, и мне это не нравится. И я стараюсь отвечать на этот вопрос абсолютно открыто. Наша общественная организация не прикрывается никакими политическими деятелями, она не спонсируется политическими. В лице тебя или в лице всех? Ну, поскольку как бы пока официально тут только одна людина. На данный момент. Да, на данный момент. Потому что сейчас вот те волонтеры, с которыми ты сегодня виделся в офисе, они тоже не имеют никакого отношения к политике, которые готовы принимать участие в, в, дальнейших проектах, которые фонтанируют идеи, говорят, давай, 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 вот смотри, вот эта классная идея, запиши ее, давай ее делать. И это здорово, что они не имеют отношения к Хорошо, политике. Хорошо, позиция ясна, очень понятна. Ну, я думаю, хочется еще больше, больше узнать о тех планах, которые вы для себя строите. Потому что, я думаю, интересно это не только мне, а я уверен, и многим другим. Потому что, ну, как ни крути, в эти ценности это есть нечто такое, что принято сейчас называть запросом общества. То есть культура и люди уже созрели к этому. Они уже просто жаждут нормальных парков, нормальных мест для досуга, нормального города, то есть чистоты. Они всего этого хотят, они об этом уже давно говорят и мечтают. Поэтому, может быть, о других каких-то инициативах или, я так понимаю, эта инициатива будет перерастать в нечто, хотите, чтобы переросла в нечто более традиционное, правильно? Может быть, да, чтобы выходы, уборки города были более традиционными, чтобы это происходило чаще. А еще нам бы хотелось сотрудничать с другими общественными организациями, потому что когда есть коллектив идейных вдохновителей, которые дышат одним, давайте сделаем что-то лучше для города, это настолько вдохновляет, это дает настолько большое количество энергии, когда приходишь, просыпаешься утром, и первая мысль, что я буду делать сегодня? Я не позвонил тому, а можно еще сделать это. Это так здорово, когда есть эти люди. Поэтому мне бы хотелось видеть наше дальнейшее сотрудничество с другими общественными организациями. Потому что, к сожалению, в нашем городе столько проблем, что куда ни возьмись, везде можно устраивать не знаю, благотворительные фестивали, уборки, благоустройство. Это может быть все. Это может от ну, любая деятельность, да, которую можно будет здесь обсудить, найти интересные пути решения, мы готовы сотрудничать. Вот тут рождается вопрос, готовы идти сотрудничать, у людей есть отклик. А насколько есть этот отклик у спонсоров, возможно, у меценатов? Сталкивалась, сталкивалась ли ты уже с, с этим вопросом? Помогают, идут на отклик предприниматели? Может, там, ну, тот же инвентарь для уборки, он как бы нужен, примитивный, не у всех, допустим, людей, кто не дачник, он есть? Да. те же грабли и так далее, да, то есть, ну, уже как-то организовывали были или, может, люди, которых стоит сейчас поблагодарить за то, что они помогали тебе? А, у нас еще не было таких вот масштабных проектов. мероприятий, проектов, в которых лично я принимала участие. Мы делали небольшие проекты, это в основном были мастер-классы для детей, которые проходили здесь о больших мероприятиях, но я думаю, что если мы придем к предпринимателю с идеей горящими глазами и дадим ему возможность сделать свою рекламу во время этого проекта, ему будет хорошо, и общественная организация получит финансовую поддержку на реализацию своих проектов. И это взаимовыгодное сотрудничество. Никуда мы от этого не уйдем, от того, что нужно сотрудничать с бизнесом. Ну и теперь хочется взять с вас обещание на камеру, не зря же я ее включу, что вы обязательно через наш канал будете пытаться информировать и доносить людям ту, те чистые идеи, которые вы хотите, и анонсировать все свои мероприятия, потому как, ну, честно скажу, и даже у зрителей громадского, и у людей просто недостаток э, информации. И мы всячески пытаемся пополнить это все, да. Но порой люди, не хочу никого обижать, но порой люди недооценивает роль информации в жизни. И банальный анонс иногда решает человек 10 активных, которые готовы участвовать. Поэтому хотелось бы, чтобы... Мы будем сотрудничать и с Громадским, и с Михаилом Калюжиным. Отдельная личность, надеюсь, не только в виде журналиста и анонсов. Ну и активного волонтера. Я не знаю, насколько грабли прилипнут к моим рукам, но видео, если буду в городе, постараюсь снять, да, и там погрузить мешки смогу. Но грабли с детства не люблю. Мы не, не настаиваем это все на добровольных началах. Тем более, это не будет ограничиваться одной уборкой. Я надеюсь, будет, будет плодотворное сотрудничество в дальнейших проектах. Я думаю, что есть то количество людей, которые будет интересно присоединяться к проектам. Потому что, возможно, кому-то интересна уборка, а кому-то она неинтересна, кому-то интересно сделать что-то в другом направлении. Мы открыты для новых идей. Звоните нам, пишите, давайте встречаться, обговаривать эти идеи, уточнять нюансы и делать. Здесь все самое главное в процессе делать. Давайте делать, делать, делать. В нашем городе столько. Того, что можно для него еще сделать. <laughs> Непаханое поле, я бы <laughs> так сказал. Но тем не менее, я думаю, ну, люди познакомились с тобой. Ну, я так понимаю, ты человек довольно-таки новый, да. Ну, в этой деятельности, и, да. Да, и познакомились с тобой. Я надеюсь, что вы услышали призыв. Я надеюсь, что вы присоединитесь как минимум к этой акции, как минимум, присоединитесь к тех дальнейших инициативах. Спасибо за позицию, спасибо, что... Ну, делайте такие полезные вещи для города и ну, по большому счету, дай Бог, вам всяческих-всяческих. Надеюсь на сотрудничество также с другими общественными организациями и бизнесом, потому что без вас мы никуда. Ну это понятно. Все, все спасибо. спасибо. Все